еще одна участница нового сезона Елена Максимова. В этой хрупкой на вид девушке таится невероятная мощь вокала. Елена начала петь с раннего детства и делала это так успешно, что маме пришлось бросить работу, чтобы сопровождать дочь по многочисленным конкурсам и концертам. Так что ее дорога дошла и до нашего проекта. В душе Елена Максимова – рок-звезда. Но, может быть, рок Елены – это шансон? Скоро узнаем. Прости, дорогая, что дочку-воровку на свет родила. С вором ходила, вора любила, он воровал, воровала и я. С вором ходила, вора любила, вор воровал, воровала и я. Темной ночкой пошли мы на дело. Вор погорел, погорела и я. Вор оторвался, а я не успела, и в уголовку забрали меня. Вор оторвался, а я не успела, и в уголовку забрали меня. Пытал меня мусор, крыса позорная. Рассказывай, девка, с кем в деле была. Я отвечала гордо и смело, это душевная тайна моя. А я отвечала гордо и смело, это душевная рана моя. Мама, увидишь ты вора, скажешь ему, я в тюрьме умерла. С вором ходила, вора любила, гуляй, мой парнишка, не выдам тебя. С вором ходила, вора любила, тебя. Мамочка, мама, прости, дорогая, что дочку-воровку на свет родила. С вором ходила, вора любила, он воровал, воровала и я. С вором ходила, вора любила, вор воровал, воровала и я. Елена Максимова! Ну что ж, давайте сразу обсуждать. И я предлагаю начать это обсуждение Сергею Трофимову. По вокалу претензий у меня лично вообще никаких. По образу тоже никаких. Театрально было сыграно здорово. Не знаю, можно было бы, конечно, подурачиться, но пошли по прямой. В предложенных обстоятельствах с моей стороны туз. Александр Васильевич,
Ну, что могу сказать? В отряде персонажей воровок одной красивой воровкой стало больше. Я знаю ее историю, этой песни. Это она написана еще 100 лет назад, но она имела не такие слова. Ну, а что касаемо исполнения, ну, трудная песня, конечно, что делать? Это не ваша амплуа. Ну, я поставлю вам туза за смелость. Спасибо. Спасибо огромное. Любовь. Ну, очень правильно подобрана песня, очень удачно, очень достойное начало. И могу одно сказать, что эта песня абсолютно проходит на ура. Конечно, ты слишком роскошная для такой несчастной женщины. Я бы на твоем месте вообще одела рваные колготки, там золотой зуб. Исполнение великолепное, нет слов. Леночка, тебе ставлю, конечно, туза. И желаю тебе успеха в этом проекте. Спасибо. Хорошо. Александр Яковлевич. Для того, чтобы я поставил туза, мне нужно, чтобы мурашки бегали по моему телу. Сейчас я это в полной мере ощутил. Лена прекрасно исполнилась, с потрясающим вокалом для этой песни, с очень интересной мелизматикой. А то, что она роскошная, это замечательно. Роскошная воровка – это достояние страны. И творчески, и драматически все было. Мне очень понравилось. Я с восторгом слушал это произведение. И я тот случай, когда я с удовольствием поставлю туза. Спасибо. Спасибо большое. Итак, Елена Максимова сегодня получила 4 тузов. Браво!